У нас в России традиционно не принято лечить храп. И на самом деле храп сам по себе не опасен. Опасна другая составляющая храпа – синдром обструктивного апноэ сна, когда происходит остановка дыхания во время сна, и мозг и другие органы перестают получать кислород. Это очень опасное состояние и может привести к развитию инсульта и инфаркта миокарда. Безусловно, это то состояние, которое надо лечить. Электрорефлексотерапия, которую практикуем мы в медицинском центре Саратов Дэнс, отлично справляется с этой проблемой. И мы не только убираем храп как таковой, но и избавляем пациента от самого опасного осложнения храпа – обструктивного апноэ сна. Приходите к нам лечиться и вспомните о своих близких. Может быть, храпите не вы, а кто-то из ваших близких. Приводите его к нам и будете вместе с ним спать спокойно.